Продолжим Продолжаем нашу пресс-конференцию. Василий Викторович Сачко. Василий Викторович, все, как всегда. Сначала короткий комментарий, а потом вопросы к журналисту. Мы сегодня играли с очень хорошей командой. Быстрой, техничной. И были заявления о том, что на сегодняшний день самый сильный шахтер за все время. Я могу согласиться, он действительно сильный. Мы за последние дни провели Ой, за последнее время провели три еврокубковых поединка. Это и Днепр, и Шахтер. Э -э у нас э сегодня дебютировал Саша Ткаченко, вратарь. Э -э у нас проблемы Дима Неповодово получил травму. Богу Стас, знаете, тоже травмировал. Э -э при той игре, которая сегодня показывала Ворскла, я не могу похвастаться, что была выразительная игра. Но мы поблагодарили ребят за характер, за те, за те э, духовные внутри себя, они нашли силы после последней игры, после Жилина, было очень тяжело настроить. Маленький период, есть проблемы небольшие, но собрались и э, забить, забить Шахтеру два мяча тоже надо суметь. Мы благодарны ребятам и поэтому э, результатом довольны.

Богу что восстанавливается, Дима пока в больнице находится, но доктор каждый день докладывает его о, о его состоянии, и состояние надежды есть на то, что он как можно быстро восстановится. Дай бог, чтобы так случилось. Это внутренние дела клуба, и я не хочу это комментировать. Ну, вы знаете. Что, что, кто засмучил? Ну, мы рассчитывали, вы же поймите, мы провели очень тяжелую игру с Жилиной. И даже не сама игра, а, а те эмоции, те нервы, те переживания, которые, через которые прошла команда два дня назад очень тяжело восстановить и подвести к игре. Я вам признаюсь, другой игры я не представлял себе. Я переживал о том, лишь бы хватило ребят. Было сегодня много брака. Они э, много ошибались. Э, я не хочу говорить о шахтере, потому что шахтер это ну, супер команда. Они что они говорят. Ребята про тех ошибках они выдержали, искали свой шанс, забили и э, мы довольны, мы рады. На, на что мы настраивали ребят? Не на поражение, это точно. Володимир Голубишев. Василий Викторович, спасибо вам за работу и футболистам большой привет. Спасибо вам, спасибо. Но все-таки я проблемах в начале. Ну, может быть, в втором вопросе, потом что-то слово может не дать. Скажите, пожалуйста, все-таки очень много команды, проблем, передачи, фильтра отмечался особенно в центре поля. в первом тайме это скляр, все видели. Очень много ошибок. Это что? Это подготовка плохая, это индивидуальное мастерство или что-то другое. Ну, сравнивать. Что, как еще с этим бороться? Я не могу не согласиться с вами. Я согласен. Много брака. Брак этот идет от усталости. Когда уже не владеешь своим телом, когда э, уже не хватает селенок, от этого появляется и брак. Мы не сравниваем и не претендуем на пьедесталы там шахтера. Шахтер, конечно, работа с мячами, с мячом индивидуально, быстрые игроки, врываются из глубины в свободные зоны. Они ну, топ, топ игроки. Ну, и ставить сравнение с игроками Ворскла ни в коем случае. У Ворсклы другие задачи. У Ворскла э, другая манера игры. Мы сильны за счет командных действий. И, за счет дисциплины, за счет самоодачи. С этим бороться, ну, вы поймите, если бразилец рожден, он уже рожден с мячом. Сначала, говорят, на свет появится мяч, а потом бразилец. А у нас, ну, немножко... Я не хочу, ни в коем случае не говорю плохо о своих ребятах. Ребята... Мы знаем их возможности, но есть моменты, чему нельзя натренировать или обучить. И много критики. Кто, если бы мы забили, жили на два мяча? Кто бы о чем говорил сейчас? Кто бы критиковал? Мы... Э, спасибо вам за критику, ваши коллеги, кое кто может, здесь сидящие в зале. Да, нам похвастаться чисто нечем. Мы вылетели, не вышли, но мы не проиграли дома жили. И вы видели, сколько мы отдали сил. И забей эти мячи, этому не научишь. Тяжело. Я был нападающим в своей карьере. Я тоже не забивал мячи. Я понимаю, что это такое, как переносить эти незабитые мячи, когда они тебе снятся потом. Поэтому это не тренируется, но то, что касается... Командной подготовки, индивидуальной, мы работаем в этом направлении. И на тренировках многое что получается, больше, чем на поле. Но, к сожалению, тоже есть какое-то давление, есть усталость, и это все сказывается на игру. Еще одну секундочку. Уникальная возможность. серию неудач. Лоскова сегодня наконец-таки добилась приемлемого результата, который может быть довольно. Наконец-то забил Александр Ковпак. И может ли этот матч стать переломным как для Александра, так и для всей команды? Начну со второго. А в чем э, неудача? Мы ни одной игры не проиграли в этом чемпионате. Мы э, продолжаем серию беспроигрышную. У нас, если вы смотрите в календарь, у нас тяжелые игры. Мы из с Днепром играли, и с Шахтером. Да, можно сказать, отнести и Гаверлу, и Волын. Но там тоже команда, и Волын на сегодняшний день очень приличная команда. Говорить о, о каком-то невезении, я не говорю, я ни разу не сказал, что нам не повезло. Мы сами виноваты, мы сами себе создали проблемы. Но важно, я повторюсь, кто-то говорит о физическом состоянии команды, команда не готова, команда еще что-либо. Что я не могу с этим согласиться, я не могу с этим смириться. Почему? Потому что команда в каждой игре создает моменты. Я не беру там, сегодняшнюю игру и то, пару моментов вы потом создали. В тех невыигранных матчах мы создавали много моментов. В Жилине надо забивать пенальти, надо забивать те моменты, которых их, их немного было, но они были. Надо реализовывать. И говорить о каких-то неудачах, мы можем также поговорить и о удачах, здесь есть плюсы, но я понял смысл вашего вопроса. Конечно, мы хотим большего, и можно, говорят, так говорят, лучше там одну игру проиграть, но потом две выиграть, чем сыграть три в ничью. Есть в этом логика, но тут тоже дух неуступчивости, дух через эту игру команда через такие этапы, через тот график, который мы прошли, команда закаляется. И наша команда, я уверен в том, что она взяла с этого тоже какой-то урок. И мы надеемся, что с этого урока на следующие игры мы тоже будем ожидать большего от команды. Там, где команда будет мощнее, там, где команда будет уверенной, там, где будет меньше брака и так далее. И опять же, это зависит все от соперника. Днепр и Шахтер очень приличная команда. И про Ткаченко. И Саша Ткаченко, мы довольны его дебютом, мы рады за него. Скажу больше, я гор за него. И если у него шанс, у нас у любого футболиста есть шанс заиграть как в стартовом составе, так и на замене, и стать футболистом Ворсклы. Саша и сегодня есть футболист Ворсклы. Он ждал свой шанс и ему судьба выпало, распорядилось именно здесь, именно с шахтером сыграть, и он эту закалку прошел, эту, эту игру он запомнит на всю жизнь. И мы рады, что мы поучаствовали в этом. Мы заканчиваем питание для журнала «Футбол», будь ласка, Денис. Василий, то сегодняшний результат, он участие компенсации. На то, что мы Может быть, да. Да, по сюжету матч оказался по последнему, тоже похож на... Следующий. Мищенко в своих якобы хочет видеть Остается ли Олег с нами, У нас много кого хотят видеть, не только металлисты, другие клубы. У Олега Мищенко на сегодняшний день контракт с ворской. И то, что металлист хочет, мы тоже много хотим. Мы тоже, может, игроков с металлиста хотим. Они нам отдадут. Тут вопрос не в этом. Олег Мищенко действующий игрок Ворскла, на которого мы на сегодня рассчитываем. Но есть еще руководители, есть какие-то официальных предложения. Не, я не видел, я не знаю у Олега Мищенко. Будут разговоры, будем разговаривать. И опять же, все решения будут принимать, главный тренер участвует в принятии этих решений. Поэтому на сегодняшний день Олег игрок Ворсклы и... Какие-то разговоры, я пока о них не знаю. Будут официальные бумаги, будут запросы официальные. Будем тогда уже э, говорить, разговаривать. Поэтому сегодня это. Я думаю, ну, удалю тарелку.